в мою игру Chicken Anomaly если хотите вы ее в мой маркете и поиграть в ней. конечно вы не сможете потому что это моя игра и она в Chicken я ее сам забрал, тут на в одним ладно, давайте погнали тут у меня такая вот меню подал я его немного начинаю короче вот вот ну, в нашу комнату, мы тут даемся по камерам короче, монстры всякие будут. Так, тут у нас вот такие вот. Короче, тут у нас ванна, и тут у нас начинает ма делать вот, вот штуку, чтобы она сломалась. Потому что, если у меня будет начинать, то она будет поломана уже долго. Ну, у меня будет короче, то у нас просто пропадает свет. У нас, скорее всего, все. Да. И вот дрова мы вот там і кладемо сюди, щоб вони там Ладно, пока що будем дивитися. Хорошо. В першій ночі буде спокою, в другій ночі вже додати штука, щоб відпугувати монстрів. Відпугувати монстрів, бо того, що... Что мы можем отдать, конечно, на лодочку. Вот их. Да, хорошо все, да, пока что все реально. Так. Пойдем сюда. уже. Приняшено. да. Да, все, она маленькая, 15, 120 есть. Не, она реально такой. Просто целый Короче, вы поняли, что вы Так, он до пяти разобрал, то есть аномалия, да. Он дал вот такие вот дробашек. Поправляться с монстрами. да, я вам сказал, что нам надо ходить вот так. Вот. Но мы можем теперь один по крайней дому. Да, мать, что -то. Ну, не хорошо. Все хорошо. ну, ну, не ну, ну, Как ну,

Bundan um, da saçma saçma. Saçma короче, не очень вот такие вот будут появляться они маленькие. Может быть, 120 честь. Ага, мы же потом расправимся в принципе. Там же 5 утра. 5 утра. уже 5. Там еще еще одну минуту продолжать, если все просто. Я не еще. часть Я выпущу точно выпущу Цей, и другую часть. Так. Видимо, подходит, бо я тут так, типа, если мы подходим, то нас заражает, короче. Да. Хорошо. Ура! Мы прошли первую ночь. Так, вот мы уже ночь два. Вот эти сопровождающие ганги. Так, так, что вот так вот. Так, играть. Ну, так, давайте играть. Так, мы просыпаемся зараз уже. Хорошо, мы уже проснулись. Что могу сказать? Теперь у нас будут новые монстры. Да, и тут а вот, ну, Що, в другие ночи, теперь до нас можуть монстры забираться в хату. Это очень плохо. Так что она нам, блин, штука то поломано. Я кропована штука і пройде 2 минути, то в тебе виробиться шутку. Добре, коротше, зараз все добре покажем. Я думаю, що ми зможемо пережити другу ножку. если я тратил ночи можно будет уже заканчивать это видео. Хорошо. Шатики две минуты прошло. Шатики два. Ну, шатики два. часа. Короче, нам же надо... Нам же надо четыре минуты продержаться. Короче, пока все добре. что все доброе, даем все. что из района появится, то буду бегать, потому что у нас, даже кто тут появится, то нам надо будет вблизь бежать, так, я так и думаю, держи мне на просто. Все-таки, я тебя надо вблизь бежать, ты, ты, а ты же будешь держать, я буду заражаться, если в вблизь. dar la nu a fost de dură acurată.